ваше время истекло. Благодарю. И следующим с выступительным словом выступает Осипов Илья Владимирович, секретарь регионального отделения партии «Единая Россия», член Генерального совета «Единой России», заместитель председателя Ярославской областной думы. Добрый день. Приветствую. Тема сегодняшних наших дебат, выступлений – это борьба с коррупцией, эффективное бюджетное финансирование. Если спросите у меня, много ли мы сделали для борьбы с коррупцией, что победить ее, я отвечу, да, много, и даже сделали это в Ярославской области и законодательство наша они начали прежде всего себя, чтобы была открыта власть, были открыты чиновники, были открыты все эти публичные декларации доходов, потому что это как раз и здесь кроется наверное, или скрывается корень зла или, возможно, скрывается и коррупция. Но если спросите достаточно, то абсолютно нет, конечно же недостаточно. И на сегодняшний день коррупция появляется там, где несовершенно законодательство. Если 44-й закон, который должен был бы победить коррупцию, и мы думали, что да, наконец-то у нас появляется возможность прозрачных и честных закупок, в обмен на это мы получили более изощренную, более скрытую, но не менее масштабную коррупцию, которая приводит к тому, что мы с вами получаем некачественные дороги, мы с вами получаем некачественные ремонты, мы с вами получаем некачественные услуги, которые заказывают наше государство для нас. Поэтому темой сегодняшнего моих выступлений и, наверное, вопросом как раз изменения 44-го законодательства, то, что чтобы мы привели все это, сделали от ума. Потому что когда сами мы для себя поступаем, мы не исходим только из оценок, лишь бы подешевле. Потому что когда сами мы принимаем решение, мы подходим к нему комплекс. Вот точно так же должно работать законодательство. Оно должно учитывать весь опыт предыдущих поколений, а не только стремиться тупо скопировать отдельные участки, чужого законодательства, которое не всегда приживается на нашей земле. Спасибо. Надеюсь, сегодня мы сможем ответить на все ваши вопросы. Ну и а, надеюсь, разговор будет откровенный, еще может с вами позволить.